Да, слушаю. Алло. Алло. Начальнику второго отделения прибыть в 314 кабинет в понедельник. Повторите. Начальнику второго отделения. Еще раз, повторяю, ваши слова. Начальнику второго отделения прибыть в 314 кабинет в понедельник. Кто передал? Ну я что, неправильно сказал? Вы фамилию не назвали свою. Я Октябрьский комиссариат, дежурный Заболотный. Что не так? Понятно все. Я что, не по-русски что ли сказал? Начальнику второго отделения прибыть в 314 кабинет. Ваша фамилия назовите, еще раз говорю. Алло. Ваша фамилия, скажите. Алло. Вы мне фамилию скажите, еще раз говорю. Алло. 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 Блять, я хуею. Алло. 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 Да я ж выключил. Ваша фамилия, скажите.